Эти 5 домашних чаев борются с кашлем и простудой. Многие из нас тянутся за сиропом от кашля всякий раз, когда мы заболеваем сезонными болезнями. Но с тех пор, как я узнала об их потенциально вредных ингредиентах и сомнительной эффективности, я избегаю этих токсичных псевдопрепаратов. Вместо этого я использую свежие и сушеные травы, которые естественным образом питают и исцеляют мое тело. Попробуйте эти лучшие чаи, чтобы успокоить симптомы кашля и простуды без токсичных побочных эффектов. Чай с тимьяном. Тимьян – распространенная кулинарная трава, которая придает пище великолепный вкус, но знаете ли вы, что она также обладает мощными целебными свойствами? Исследования доказывают, что тимьян обладает противовирусным, противомикробным и дезинфицирующим действием, а также эффективен против бронхиальных инфекций, ларингита и общего воспаления. В следующий раз, когда вы столкнетесь с кашлем из-за простуды или гриппа, подумайте о приеме тимьяна в качестве натурального средства. Чай с тимьяном можно приготовить, чтобы успокоить боль в горле и расслабить мышцы, связанные с кашлем. Он также может помочь ослабить мокроту и слизь и удалить их из груди. Тимьян легко выращивать в домашних условиях. Тимьян – это низкорослый древесный многолетник, происходящий из Средиземноморского региона, поэтому он особенно хорошо растет в несколько сухих солнечных условиях. Листья и стебли тимьяна можно собирать в любое время, так как аромат листьев сохраняется даже после цветения. Просто отрежьте несколько стеблей и замочите в кипящей воде, чтобы приготовить чай. Свежий тимьян очень хорошо хранится в холодильнике, и его также легко высушить. Просто разложите свежий тимьян на ровной поверхности и оставьте на пару дней. Как только он высохнет, переложите его в банку и держите под рукой, когда вы плохо себя чувствуете. Ромашковый чай. Высушенные цветы ромашки веками использовались для того, чтобы помочь усыпить беспокойных страдающих бессонницей. Теперь мы понимаем, что флавоноиды из этого растения оказывают успокаивающее действие. Поскольку хороший ночной сон является важной частью по восстановлению после простуды, ромашка – отличный выбор. Спазмолитическое действие ромашки также может уменьшить кашель, а чай обладает антибактериальными и противовирусными свойствами. Ромашку легко выращивать в домашних условиях. Она лучше всего растет в прохладных условиях и должна быть посажена в полутени, но также будет расти на полном солнце. Почва должна быть сухой, так как растение засухоустойчиво. Как только ваша ромашка укоренится, за ней нужно будет очень мало ухаживать. Начните собирать цветы ромашки утром после того, как испарится роса, но до того, как солнце поднимется высоко. Выберите цветы, которые почти раскрыты. Ущипните стебель чуть ниже головки цветка и оторвите цветок. Чтобы высушить цветы, разложите их на экране в темной комнате и дайте высохнуть на воздухе или используйте дегидратор. Храните сухие цветы в стеклянной банке. Чтобы заварить ромашковый чай, залейте 1 стаканом кипятка 2-3 чайные ложки сушеной ромашки. Для легкого и вкусного чая настаивайте около 5 минут. Для получения дополнительной лечебной пользы настаивайте не менее 10-15 минут или даже на ночь. Мятный чай. Мята перечная использовалась на протяжении всей истории для различных целей, включая лечение простуды, проблем с пищеварением и головных болей. Некоторые исследования показали, что мята перечная обладает антимикробными, антиоксидантными и обезболивающими свойствами. Если у вас простуда, ментол в мятном чае может помочь облегчить ваши закупоренные носовые пазухи и облегчить вам дыхание. Исследования показывают, что L-ментол, входящий в состав мяты перечной, может быть полезен при лечении хронических воспалительных заболеваний, таких как бронхиальная астма и аллергический ринит. Мята перечная – это то, что можно выращивать в вашем саду. На самом деле многие люди считают его сорняком,
так как он легко распространяется. По этой причине вы можете предпочесть выращивать мяту в горшке или контейнере. Собирайте листья, когда они в самом расцвете сил, начиная с поздней весны, собирая урожай в течение всего сезона. Чтобы приготовить мятный чай из свежих листьев, добавьте 10-15 листьев мяты перечные в 2 чашки кипяченой воды, дайте ей настояться около 5 минут, процедите перед употреблением. Вы также можете высушить листья, повесив стебли вверх ногами в бумажный или сетчатый мешок на 2 недели. Чай из эхиноцеи. Эхиноцея произрастает в Северной Америке и в диком виде в Южной Канаде и на большей части центральной и восточной части Соединенных Штатов. Преимущества употребления эхиноцеи известны уже сотни лет. Некоторые коренные американцы использовали эхиноцею для успокоения кашля и боли в горле. Идея, лежащая в основе эффективности эхиноцеи в сокращении или предотвращении простудных заболеваний, заключается в том, что она укрепляет иммунную систему. Фактически исследование 2010 года показало, что экстракты эхиноцеи могут инактивировать вирусы и бактерии и обращать вспять провоспалительные реакции, вызванные патогенами. Для употребления эхиноцеи вы можете использовать лепестки, листья, корни или все вышеперечисленное. Многие считают, что корни содержат наиболее активные соединения. Отрежьте только часть корня, чтобы растение ожило весной. Для напитка из эхиноцеи можно приготовить либо настой из листьев и лепестков, либо отвар из высушенных корней. Чай тулси. Тулси – это разновидность базилика, из которого получается очень ароматное комнатное растение или садовая трава. Существует множество различных сортов, каждый из которых, как полагают, обладает различными целебными свойствами. Один тип, называемый Кришна тулси, или тулси с фиолетовыми листьями, имеет острый, похожий на гвоздику вкус и традиционно используется для лечения кашля, простуды и респираторных инфекций. Многие исследования показывают, что тулси обладает антибактериальными, противовоспалительными и иммуностимулирующими свойствами. Поскольку тулси – тропическое растение, его можно выращивать круглый год в самых жарких районах США, где никогда не бывает морозов. Для остальных из нас тулси можно выращивать как однолетнее растение на открытом воздухе или как многолетнее комнатное растение. Поскольку тулси является многолетним растением, лучше всего постоянно собирать небольшое количество травы, чтобы обеспечить ее дальнейший рост. Вы можете начать собирать отдельные листья или ветви, как только растение достигнет примерно фута в высоту. Выращивание лекарственных чаев в домашних условиях – прекрасный способ повысить вашу уверенность в себе и питать свое тело натуральными травами. Почему бы не создать свой собственный сад с чайной тематикой сегодня? Ведь это можно сделать даже на окне.